Повертаємося в студію громадське телебачення Запоріжжя онлайн. Я Тарас Білка і вітаємо наступного гостя. У нас сьогодні, от для мене особисто цей вечір, вечір відкриттів. Наприклад, от, сьогодні я дізнався, але що я дізнався, ми поговоримо з нашим гостем. Позивний татарін, командир 9-го окремого батальйону з призначення українського корпусу. Вітаю в нашій студії! Дуже приємно, героям слава! Хочу так представити, хто ще не знає. Людина насправді от видатна, і навіть не через Шеврон-Кіберг з самого початку. В дуке. С самого початка, ну, как, ну, с самого початка я получаю справу сектора с Майдана. По окончании Майдана приехал домой, побыл на этом референдуме, так как аннексия Крыма. Я сам крымский татарин. Да, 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 да. депортирован, так как люблю Украину. Ну, сам как сказать... Национальность крымский этот украинец, а по происхождению крымский татарин. Вот так вот. И ну, вы решили, что? что это единая можливість отстой в Украины. Приехал, да, как произошла аннексия Крыма, приехал в Украину, приехал в Херсон, в военкомат, попросился в армию, взяли с меня координаты и сказали, выезжайте домой, мы вам позвоним. Я сказал, вы что? Как это так? Ну, сказали, мы ничего не можем сделать. Я поехал в Киев, увидел мобилизацию правого сектора. Пришел туда и сразу на следующий день я попал. У нас база вот здесь, не в Пропетровске. Попал в эту базу. Ну и тренировался, учился, обучался. Потом попал на войну. Да. Освобождали очень много населенных пунктов. Да. Тут Первый раз познакомился с Дмитрием Анатольевичем Ярошем, нашим непосредственным командиром. Ну, вот эти ваши вот, слова запомнил. Но то, что ты крымский татарин, это не разница. Я сужу людей по поступкам. Я сказал, ну, увидите. Потом меня стало, во мне увидели командира. Это уже после полон. Нет, нет, нет. Це это, до до это было. це було. Ну, Підрозділення, освобождання населені пункти. Ну, автобус, вишли, не. Оце от э, при, прикра дуже подія. Якось мені не хотілося зачіпати, ну раз вже самі так про неї заговорили. От, хочеться сказати, що у нас в студії людина, яка власне вижила після о, о, тих от страшних картинок, які дуже активно э, не до ЗМІ тиражували э, про розстріляний автобус правого сектору. Да, в августе месяце. Да, это тогда было. что в плену было. Ну, не хочется вспоминать, это было очень mm -hmm. плохо. После... ну, никак не добились, чтобы я сказал, что я с правого сектора. Но я не добился. Вот так вот. Да. И зараз тоді до подій більш приємних, ну особисто для вас перейдемо. Сьогодні стало відомо, і зараз ми можемо про це говорити, що Минулого тижня тільки у нас пані Алла була в гостях, і вона говорила, що незабаром про дуб ми дізнаємося більше в Запоріжжі. І сьогодні ми можемо говорити про те, що тут буде створено, доукомплектовано 9-й батальйон. Так, да, 9-й окремий батальйон спеціального призначення ДУК правого сектора. Я зараз, як нас попросили вийти з передою, так як ми оформляємося. Ну і, як завжди, команда за першим. це наш непосредственный Дмитро Анатолійович Ярош и і... командир корпуса Андрей Слепицкий, это прозвище, ну, псевдо его позывной Летун. Тоже как скажут, так только если их команда, и мы сразу же. А так просто мы вышли с передка сейчас все. Чекайте команды. Да, ждем команды. Чем можно говорить про то, что тут недалеко от Запоріжжя будет и, и локация? Ну, конечно. Сейчас, да, сейчас будем, нам дают базу, те, которые люди, их дай бог сейчас, так что население может спать спокойно. Здесь будет девятый дух правого сектора в городе Запорожье и Запорожской области. Насправді мені здається, це, це новина, наприклад, зранку і ще я, от якби колега, друг твій не дзвонив, я, я про неї навіть і не знав. Як буде відбуватися це будуть якісь, грубо кажучи, там рекрутські пункти, як буде відбиратися населення, якось фільтруватися, тому що з правим сектором, то у нас тут такі досить непрості події. Все ж таки. ну, у нас є ж тренувачний лагерь Дісна, але угу. у мене є люди, бойці, в яких я впевнений, які воюють і воювали. и будут воевать за то, чтобы мне помочь вернуться домой. Вот только они с этим желанием воюют, чтобы мне помочь вернуться домой. То есть Крым вернуть Украине обратно. Ну и вот, вот так вот. И с Десны будут люди браться, и я здесь я буду смотреть, но те, кто про прошедший военную службу, конечно. Так, с бухты барахты. У нас есть закон такой с 18 до 21 года в Ну, ну Не беруть, тому що тут сім'я сидить. Нас мені насправді сьогодні дуже приємно, тому що першим гостем в студії була людина із Ставрополя, яка воює в складі полку Азов проти Росії. Він сам корінний росіян. І зараз це у нас людина з Криму дуже приємна. Скажи, з яким настроєм ти приїхав в Запоріжжя, ти ж якось знав, що тут настрої більше проукраїнські, але зараз багато там, особливо перед там, 9 травня, якось намагаються нагнати інформаційної Не, ну, я и приехал, и так как и здесь мой заместитель командира Денис, здесь он же и проживает, и здесь у него и связи есть. А так как я сам, как получается, как бомж, извините, без определенного места жительства, ну, туда-сюда, пока домой не вернусь. Ну, сейчас здесь собираюсь я, здесь, ну и 9 мая, кстати, да, чтобы тихо, спокойно провели. Так что мы тоже об этом будем знать. Я еще, кстати, не встречался с правым сектором здесь, у этого города. Ну, потому что я вот так с бухты Барахты пришлось ехать и решил в Запорожье, так как мне дают базу. И это очень хорошо. Я думаю, що глядачі, можливо, навіть не розуміють. це не просто зранку, а це за за години-півтори до ефіру. Ми, ми дізналися, що от власне дук тепер є в Запоріжжі, буде, і так от це дійсно з бухти Барахти, От приїхав. Ну за що дякую, все ж таки, що знайшов час. А скажи, все ж таки, першочергово людей, які, яких будуть тут підбирати, їх же ж не, не спочатку будуть на Дисну відправляти, з ними якось треба поговорити тут буде, чи якось будуть як відбувається сам процес набору? Це будуть якісь пункти, куди можна прийти? Да, є мобілізаційний же пункт дука. Добровольческого украинского корпуса, это все есть сайт Добровольческий украинский корпус, там все есть. Пожалуйста, звоните и с Десны нам будут отправлять людей. Там есть такой друг Беркут. он тренирует людей и уже будет отправлять все уже там. А на разе, это й батальон, я так розумію, он же не с нуля будет формуватися, уже якась частина часть людей подготовленные? Конечно есть, а ты, есть. Да, конечно есть люди уже прошедшие войну и прошедшие диверсионные работы. Я остался жив из-за того, что никогда не показывал свое лицо. Вот сейчас это первый раз за всю войну. Я даже сейчас не сомневаюсь, что и все пары будут смотреть меня. Понимаете? Так ну что поделать? Дома семья, да, в Крыму. Ну как, я разведен. Ну не общаюсь так с ней. Дети остались и все. Ну, может, не знаю, дай бог сложиться, вернусь, все буде нормально. Ну, дякую за ну. тобі за, за сміливість, перш за все. А по-друге, те, що все ж таки цікавить зараз, ну, контакти, наскільки я зрозумів, з запорізькими активістами вже є. Певні активісти допомагають тут на місці. Так, да, є, є такі. Ну, це, як завжди, виходить, це, це все з моїми замами, виходить, з ким я пройшов війну. Понимаете, я просто так с бухты-барахты никак не могу довериться человеку, которому я его, не знаю, это, может быть, как-то на гражданской службе, так по разговорам, по отношениям, можно люд, людей там, ну, как говорят, хочешь потерять друга, дай ему деньги в долг, да, говорят, ну, я этому деньги-деньги, а в бою есть в бою, которым так может спокойно идти, прикрывая свою спи, спину, ну, вот так вот. Так, що, друзья, вот що, друзі, отак серйозний пословица такая, познаются в біді. Мене цікавить все ж таки, ну, наскільки про це можна говорити. От Буде створено 9-й батальйон Дук, який буде розташований. Він створено, він є довгований. Да. Він буде розташовуватися там, ну, грубо кажучи, тимчасово в Запоріжжі і чекати бойових завдань мається на увазі. Ну, я не вважає. знаю, як по. ведет я еще не общался с городскими чиновниками ну, он еще чем не знает что но ну, уже... ну, это же не будет это же не запасной батальон это разумею. Не... Не этот 9 мой 9 батальон он был с самого начала был организован даже ну, самого мы были с самого начала даже она в интернете писал я сам мы заходили в иловайск 10 августа моя команда вместе с Сейчас на данный момент командиром запасного дука 13-го является Комбат-Хорват. Мы с ним лично заходили в Иловайск. Потом нам была дана команда выйти оттуда, но мы. Вот этого всего бы кольца бы этого не было. Ну, вы понимаете, много есть историй, но мне еще без команды, я не могу их даже говорить об я этом все да. разумею. Uh, Понимаете? Ну тут население, в принципе, как ты чувствуешь? Уже с кем-то не из активистов, я имею в уже бачу, я, я, как ты чувствуешь? Тут поддержка есть? Вот... Не знаю, еще не знаю. Я только сегодня приехал с передка, и я еще пока ничего не могу сказать. То, -то сегодня ты был еще на линии логи? Да, конечно, я постоянно мне там. Я даже был ранен, и я не долежал в больнице. После плена меня же отвезли в больницу. Я даже не долежал, и уехал в аэропорт. И в аэропорту воевал. А потом, ну, так, устраивал диверсионные работы там, тут. Даже в интернете. Ну, я даже уже лицо спорил, уже, Ну как, уже знает, уже видит меня. И даже в интернете есть, как я просто так прошелся возле них, трех населенных пунктов. Так что я пока домой не вернусь, я не успокоюсь. Ты там? Да. Дякуємо тобі за твою позицію. Пожалуйста. Дякуємо за те, що ви робите для України для її незалежності. Я, я ще прийду на дай Бог все буде. Я матися. сподіваюся, що поспілкуємося і не тільки тут. на базу. Я вас приглашу. Дякуємо обов'язково. Приїдемо, обов'язково і поспілкуємося. І тим більше багато цікавого Нагадую, це громадське телебачення Запоріжжя онлайн. У нас в гостях. Позивний татарін це командир 9-го окремого батальйону спецпризначення добровольчого українського корпусу. І зараз, ймовірно, ви перші дізнаєтеся, що добровольчий український корпус власне 9-м батальйоном буде представлений в Запоріжжі. І сьогодні це той момент, коли от буквально нещодавно хлопці приїхали, і тут будуть доукомплектовуватися, і тут же буде розташовуватися база ДУК.